Это то, что я хотел сделать очень давно. Мечтал о ней крайне несколько месяцев. И вот, я на финишной прямой, идет сборка. Самое важное в этом деле, это что используется в качестве прокладок. У меня это метательные ножи. Вы представляете, каково будет само изделие? Поднимаем еще, чтобы огонь был на уровне глаз. То есть, если на пальцы, будет больно. Еще немножко приподнимем. Вот сейчас отлично. Это пробный запуск. Я сейчас проверю несколько вещей, в первую очередь тягу. Ну, вроде тяга приличная. Вот, после этого слажу наверх, оценю, как греются несущие конструкции. Совмещаю два процесса. Тестирование, наведение красоты, шлифовку. Ваше здоровье. Давно хотел сделать себе вот такой камин подвесной. Именно подвесной. Меня на его изготовление вдохновило чувство к моей бывшей возлюбленной женщине. И я называю этот камин в ее честь. Слышали? Причем я сделал его, знаете, такой поворотный. То есть его можно вращать на 360 градусов. Это марафонский салат. Тут овощи, креветки, моцарелла. Сейчас я вам подниму немножко. И труба уходит туда, в потолок. Здорово, да?